Скажите, пожалуйста, первый там сложился не ровно. Кто то Краматорск какую-то часть времени выигрывал, кто выступал инициативу о С чем это было связано? Мы Специально с ребятами договаривались, у нас первый тайм была инициатива дать сопернику и играть на контратаках. А как складывалась игра, что Правильно вы заметили, что и начали немножечко ребята и вперед бежать. И, ну, просто просматривали все игры, которые играл на вторик и, и дома, и на выезде. <как> все, изобрали, и досконально изобрали. Разобрали. И каждый знал, что делать. Каждый знал, с кем играть. И, то есть, в принципе, они это все выполнили. Но те детские ошибки, которые мы допустили, только забили мяч, через минуту пропустили. Только забили мяч, сравняли, через минуту пропустили. Это просто детские ошибки. По самодаче, по всему остальному игровому, <coughs> то, что не продемонстрировали, им огромное спасибо. Но это просто допустили ошибки. Так не должно быть. Во втором тайме правый фланг Пасич все время проходили его атаки. Это из-за талантливого игрока из из или все-таки ошибки в обороне? Не, ну это... Пасеч тоже хороший футболист. Тоже хороший футболист, мы знаем его, знали качество. Я об этом ребятам говорил. Да, это ошибка нашего футболиста. Допускал ошибки. Я не сказал, что у нас э, нефтяник переиграл. Игра была равная. Сначала я имел там нефтяник, потом мы перехватили. То есть равная игра. Я не могу сказать, что у нас... Правда, эти люди, люди в черном... Я не могу, как, как они трактируют это. Я понимаю, когда пустые ворота, да? Там прокинул вратаря там, или защитник, ворота пустые. За это, да, карточка дается красная. Но ну, там еще вратарь стоит, тем более он, на линии там стояли ребята, он врывался, сразу красная. Вот это, конечно, ну и много, конечно, спорных вопросов, моментов. Боковой показывает в одну сторону, он показывает в другую. Ну, просто да, смешно было смотреть. Смешно было смотреть. Мне просто ребятам сказал в раздевалке. Спасибо огромное. Ну так, конечно, а, ну, нет слов. Вы сами все прекрасно видели, я ничего не выбрал. При Привет? счете 3-2 у вас было возможно сравнять счет, когда Пасич опустил головой в подхватил ваш игрок и не смотрел это нервы. И... Ну, это, скорее всего, это уже усталость, потому что Саша впереди один был выдвинутый. Скорее всего, это просто усталость была.